знала, что у нее есть ангел-хранитель, и все, что их связывает, призрачная нить. Его невозможно увидеть, им суждено вместе быть, ведь так когда-то решил повелитель. Переплетением судеб ослепительным предстояло жить всю жизнь. День за днем, ночью и днем он был ее тенью, охранял ее сон. Она же просто жила, не подозревая, что где-то рядом есть он. Взрослела на его глазах, он улыбался, когда она научилась говорить. Казалось, он был готов полюбить весь мир, и вместил бы его счастье, ее радости и детской улыбки. Еще бы первый раз в цирке все эти клоуны, акробаты и куклы на нитках. Нескрываемый восторг во взгляде, на памяти несколько снимков, фотоальбом пестрел, но он не мог быть рядом. На картинках шли дни и месяцы, коротались годы, но они продолжали быть вместе. Она ничего не подозревала, разве что порой и нашептывал ветер о том, что рядом кто-то есть, но и все равно не услышит слова эти. А он просто был рядом и сам, не заметив, влюбился. Но это ведь... Его взгляд, сердце стук через кожу в кровь. Или может ей просто снится то тепло его рук заберет собой и его любовь. Но это ведь глупо подумать многие. У ангелов законы строгие. Сколько же им предстоит еще быть вместе? Он не задавался вопросом, а стоит ли. Будто бы застыл мир, и они остались наедине одни. Такие вот наивные и детские мечты. Рисовать для нее звезды на небе и понимать ее улыбку ничто не заменит. Не важно, что там дальше, он просто надеялся и верил в лучшее. Крыльями разгоняя тучи, чтобы она могла увидеть радугу. И ночью, кто знает, когда выпадет следующий такой случай. А для него было счастьем дарить ей улыбку и вместе рассветы встречать. Он хотел бы взять ее за руку и, нежно обняв, помолчать, как жаль, он бесконечно далек и в то же время так близок, тут бы закончить историю. Но никто не задаст вопрос, почему. Этой повести суждено было произойти именно с ними. Она взрослела, окончила школу, а он всегда оставался милым, не думая, что это случайность или проклятие будет за стеной тонкой, что разделяет их. А она, не заметив, влюбилась, вот только. Его взгляд, сердце стук через кожу в кровь. И может ей просто снится то тепло его рук заберет собой и его любовь. Он только избранник ее был человеком, жил в доме напротив. В целом отличный парень, да ее родители не были против, что они неразлучны. И день за днем время вместе проводят. Такая вот милая и добрая история. И разве мог подумать кто-нибудь, что спустя какие-то полгода он сделает ей сюрприз, встанет на колени и приложит другу сердце, она в ответ улыбкой ответит. А дальше всеобщий переполох, еще бы свадьба на радость. И никто никогда не узнает, что ангел не будет знать, куда от этого спрятаться. На расстоянии взгляда любить, но все же оставаться безмолвным, когда каждая секунда длится вечность, и в сердце отдается болью. Просто порой такая сильная и грустная любовь, что уже не знаешь, влюбляться-то стоило ли. Наблюдая за ней с крыши церкви, провожая ее взглядом, он поддался зову сердца в день ее свадьбы. Сделав ей последний подарок на прощание, шагнул в объятия ветра, он упал на землю белым снегом. Его взгляд,